Александр Невский. Солнце светом озаренный, к Богу тихо обратясь, о Руси святой соборный, благоверный молит князь. Мысль его летит высоко, очи подняты горе, и печать святого рока отразилась на челе. Древнерусской светлой крови в нем пучина воскипит, и божественной любовью сердце княжего горит. О Руси он, святой он молит о победе над врагом, да чтоб вольной была воля, чтоб был крепким русский дом, чтоб далекие потомки были мужеством полны. Молит веру и исполню солнце русской стороны. Ты, потомок Александра, иных богатырей, будь же сильным, добрым, славным сыном родины своей, и над суждено тебе отныне русский крест и меч носить, и над родиной России солнце благостным светить.